Пока звучат камыль и шичапщин, живет родник мелодии народной. Как будто наполняется кувшин серебряной водой из речки гор. Они напомнят нам родной простор, очаг домашний, сыра теплый запах, орла, кружащего на фоне снежных гор, и аромат смолы в еловых лапах. Мелодия взлетает до небес, когда свой танец дарит нам Нальмес. Папаху и черкеску, газыри, кинжал серебряный и ножны с филигранью носили даже русские цари. В них крепнет дух мужчины, по преданию. Черкешинок взлетают рукава, расшитые изысканно и тонко. И вспомнил шичапщин любви слова. Камыль ответил переливом звонким. Джигитом чувствует себя любой черкес, когда на сцене царствует Нальмес. Во многих странах мира на чужбине живут адыги, помня о земле, где наши предки родились и жили, гостей встречая хлебом на столе. Нальмес напоминает им родные вершины гор и белые снега, весною половодья разливные и пышные цветущие луга. Для них адыгство обретает вес, когда свой танец дарит им Нальмес. Эльбрус двуглавый, памяти хранитель, сказания старые протяжные поет о том, где Нартов первая обитель, где старый адыгейский сад цветет. Не тает его память, словно льдинка. Он помнит и породы лошадей. Вот проскакала звонко кабардинка галопом по дороге из камней. Он помнит топот лошадей адыгских и верным слухом различает звук. Вот пролетел щегди под солнцем низким, а вот прошел по берегу Абук, и этот звук из памяти воскрес, пока на сцене танцевал Нальмес. Бегут столетия, залечивая раны, стирая шрамы на груди земли, но все стоят священные курганы, и их память не рассеялась в пыли. А мы теряем нрав, забываем обычаи, что временем даны. Из памяти народа исчезают традиции адыгской старины. Но дух адыгский в сердце не исчез, пока на нашей сцене есть Нальмес.